Добро пожаловать в парк-отель Покровская, место, где природа и комфорт сочетаются для незабываемого отдыха. Насладитесь прогулками у Родникового озера и на пляже, позанимайтесь спортом на футбольных и волейбольных площадках или расслабьтесь в банных комплексах. Во время зимы катайтесь на санках, лыжах или ватрушках, а летом прокатитесь на лодках. Для детей есть игровая комната и анимация. Питание по системе шведский стол с вкусными десертами, свежими салатами и горячими блюдами, а также возможность заказать любимое блюдо. Ощутите свежесть природы и уют, который вдохновляет и радует. Подробнее по ссылке в описании.